Merci d'être avec nous. Le pays raffole effectivement des innovations en tout genre et certaines technologies pourraient bien révolutionner nos vies et notamment dans le domaine des transports. Hein. Bonjour Laurent. En effet, les monarchies du Golfe sont friandes de nouvelles technologies, que ce soit les taxis drones ou l'hyperloop, un train censé fonctionner sur un tapis électromagnétique. Car ici, tout le monde a conscience que l'ère du pétrole touche sans doute à sa fin et qu'il faut être le leader dans les technologies de demain. L'une d'entre elles pourrait être un téléphérique urbain, actuellement en test dans l'émirat de Sharjah, la deuxième plus grande ville du pays. Reportage réalisé avec Nicolas Quérodrin et Sophie Guignon. Aux Émirats arabes unis, les gratte-ciels sortis de terre en quelques années sont desservis par des échangeurs routiers géants. Si le règne de la voiture a encore de beaux jours devant lui, le pays anticipe l'après-pétrole. Aux portes du désert, un système de téléphérique urbain est testé à grande échelle. Suspendues à des câbles, ces cabines sont capables de se déplacer d'une station à l'autre à la vitesse de 150 km par heure. Pour cet ingénieur russe, c'est l'avenir du transport. Bienvenue dans le futur. Selon les versions, ces cabines pourront transporter de 6 à 30 personnes et leur fréquence pourra s'adapter au nombre de passagers. Ce qui veut dire qu'au lieu d'avoir un énorme bus où 100 personnes se retrouvent compressées comme des sardines dans une boîte, là on peut envoyer les cabines les unes après les autres. Électrique et silencieux, ce métro suspendu à des câbles pourrait connecter des immeubles dans des centres densément peuplés comme Dubaï, mais aussi relier des villes entre elles sur de plus longues distances, comme l'imagine ce clip de promotion. Il est possible de le faire fonctionner dans le désert, des zones inondées ou des reliefs difficiles d'accès. Déjà connue en montagne, cette technologie simple et efficace n'a pas besoin de pilote pour fonctionner. Une pièce comme celle-ci est faite pour superviser 50 à 100 véhicules, puisque quasiment tout est automatique. Une solution adaptable pour le transport du fret. Selon ses inventeurs, ce mode de déplacement serait l'un des moins chers au monde, avec un coût, hors construction, de 1 dollar pour 100 tonnes déplacées par kilomètre. Ce que nous faisons, c'est de quitter le niveau du sol qui est surencombré avec des gens, des embouteillages, des bus, avec tout. Et nous allons au niveau supérieur qui, Dieu merci, est encore disponible. Sans détruire la nature ou les constructions existantes et sans émettre de gaz, nous offrons une solution économique et écologique. Cette installation est financée par le centre d'innovation de Sharjah, l'une des villes les plus embouteillées des Émirats. Avec un budget d'un milliard d'euros par an, les autorités veulent attirer les start-ups étrangères à la recherche de capitaux. Les Émirats ont une stratégie. À l'horizon 2030, de passer d'une économie basée sur le pétrole à une économie de la connaissance. 1. Il faut encourager l'innovation. 2. Financer scientifiques et entrepreneurs. 3. Se concentrer sur les nouvelles technologies comme l'intelligence artificielle, la blockchain, l'impression 3D. Et 4. Créer des entreprises qui viendront enrichir notre pays. Les villes émiriennes de Sharjah et de Dubaï devraient être les premières au monde à installer ce téléphérique urbain. Une étape avant d'exporter ce moyen de transport à l'étranger. Allez donc, merci. Приветствую вас, дорогие друзья. Напишите, пожалуйста, как меня видно, как слышно. Очень рад всех искренне видеть. На неделю мы вылетали из расписания. Ну, так скажем, это жизнь, и произошли определенные события. Но, несмотря ни на что,
В любом случае мы продолжаем вещать по поводу самых грандиозных событий, происходящих в нашем проекте. И сегодня я вам расскажу такую более идеологическую составляющую не только Unit Sky String Technologies, но и SkyVault Community. Потому что в 2021 году мы уже напрямую начали работать и взаимодействовать с различными организациями по поводу позиционирования SWC, если сокращенно, и SkyVault Community, если полностью говорить. Меня зовут Скодоев Алексей, я являюсь членом правления SkyVault Community, и традиционно два раза в месяц мы с Владимиром Масловым вещаем по поводу тех новостей, о которых можно рассказывать, потому что сейчас на самом деле бренд Unit Sky String Technologies проводит огромную скрытую работу, которая защищена от глаз и недоброжелателей, и конкурентов, которые на самом деле не являются конкурентами, потому что та технология, которую мы с вами финансируем, она является самой экономичной, самой дешевой, самой экологичной на сегодняшний день. И ведется большая работа по выходу, ну, на абсолютно разные рынки, в том числе по проектам. Мое предположение, что также будет выход и на американский рынок. Я повторюсь, по проектам. То есть именно что касается научно-производственной деятельности, создания строительства, согласования проектов, но не финансирования. Об этом, конечно же, нужно помнить. И очень быстро, я бы сказал, мы достигли с вами уже весны, и произошло множество событий медиа-формата, медиа-плана, которые, ну, на самом деле не происходили в прошлые годы, так как мы до этого уровня еще не дошли, компания подобным образом не позиционировалась. То есть для тех, кто будет только присоединяться к нашему проекту и посмотрит мой вебинар впервые, я буквально быстро пройдусь, что были выступления на телевидении, приезжали журналисты с целью формирования репортажа издания The National, и Олег Зарецкий, CEO Skyway Green Tech, сказал очень много интересных вещей, которые касаются дорожной карты, которые касаются запуска новых транспортных линий на территории Research and Development Center Шарже. И далее был репортаж на канале Алхура, это арабский телеканал. Множество обзоров, множество статей, как просто статей, так и пресс-релизов в российских СМИ. И далее я могу сказать, что уже начали присоединяться не только англоговорящие издания, но вы видели франкоговорящий репортаж, я сегодня его освещу в полной мере. И, конечно же, японское издание, так как японцы ранее посещали уже экотехнопарк в Республике Беларусь, видимо, это прорывная страна, действительно очень скрупулезно наблюдает за развитием проекта и созданием технологии, и не исключено, что уже прорабатываются японские проекты. Ну и я хотел бы сказать об англоязычном агрегаторе пресс-релизов, то есть это вот все произошло буквально в марте, в конце марта вышла статья очередная на российском издании РБК+, что Unit Sky String Technologies начала экспансию в Европу и MENA-регион. Я хотел бы напомнить, что на самом деле эти статьи предусматриваются уже для конкретных лиц, принимающих решения. Это маркетинговые статьи, это проработанные статьи, которые отвечают на первичные вопросы потенциальных заказчиков, потенциальных крупных инвесторов. И все мы с вами помним, что уже не раз упоминалась запатентованная технология преднапряженных путевых структур, то есть pre-stressed track structure,
PTS, и такой терминологии вводится очень много, потому что мы с вами финансируем целую новую индустрию, которая ранее не существовала. Я всем рекомендую статью на РБК+, кто еще не ознакомился, возможно, потому что здесь освещены многие моменты, которые касаются непосредственно экономичности, снижения стоимости строительства, обслуживания транспортной инфраструктуры и вообще как бы простейшую и удобнейшую интеграцию в существующую инфраструктуру. Мне сразу вспоминается моя поездка в Кению новогодняя, что я, как и предполагал, в принципе, что даже объекты ЮНЕСКО смогут также застраиваться сверхлегкими ажурными конструкциями трассы компании Unisky String Technologies. И это говорит о многом, потому что современные логистические задачи, современные логистические проблемы, о которых мы с вами обязательно сегодня поговорим по существу, так скажем, они не желают, чтобы на самом деле даже заповедники и объекты охраны природы, объекты всемирного наследия ЮНЕСКО как-то обходились. Да, традиционные дороги там абсолютно не построить. Да, там даже на дронах нельзя летать, потому что ну, уровень шума должен быть минимальный, и животные могут элементарно, если мы говорим про какие-то заказники, про какие-то заповедники, национальные парки, они смогут нарушить свой привычный уклад жизнедеятельности, и может беда какая-то произойти, если простым языком говорить. Но когда транспорт перемещается над землей на ином уровне, чем перемещаются автомобили, это совсем другого рода решение, которое на сегодняшний день абсолютно не существует. И вот насчет англоязычного агрегатора пресс-релизов Cision PRWeb я хотел бы отметить, обратите внимание, какой город первоисточник этого издания. То есть это Калифорния, это Лос-Анджелес. И это говорит о моих предположениях, что уже мощным профессиональным пиар-отделом и CEO компании, кто занимается именно упаковкой продукта Unisky String Technologies для международного рынка, кто является профессионалом в первую очередь на американском рынке, я думаю, что он решил первоочередные задачи, которые нужно было использовать для MENA региона и других сейчас рынков, на которые выходит Unisky String Technologies, ну, естественно, Европа, и это далеко не только прибалтийские страны, но конкретных проектов я не знаю. Да мне, в принципе, как инвестору, мне нет дела до конкретных названий проектов, мне есть дело до того, что озвучил Анатолий Эдуардович в этом году не раз, то, что в этом году будут подписаны контракты как минимум на 3 проекта. Вот это вот самая основная дорожная карта, которая необходима для нас, как для инвесторов, как для партнеров, как для агентов, как для суперпродавцов SkyVault Community к знаниям. То есть чего-то иного, ну, я говорил на встрече с испаноговорящими партнерами, очень мощно у нас прошла онлайн-встреча, много просмотров на YouTube, большой интерес по Латинской Америке. Сразу начали задавать вопросы по поводу чего? Конечно же, адресных проектов. То есть, знаете, это зона комфорта человека, зачем идти продавать и зачем идти продвигать технологию, это иллюзорная зона комфорта, чем походить по чиновникам, попредлагать, авось получится продвинуть проект, и проект, к примеру, будет на несколько десятков миллионов долларов, и, естественно, у человека желание поучаствовать в этом куске пирога. Но так не работает на сегодняшний день уже, потому что мы с вами
не в 2016, не в 2017 даже годах. И критерии проекта я озвучивал для испаноговорящих, озвучу их еще и тут. То есть первый критерий – это для того, чтобы была готовность заплатить стоимость за feasibility stage, то есть предпроектное исследование. Для крупных проектов это может быть и больше миллиона долларов, для более мелких проектов, ну и то мелкие проекты сейчас не рассматривают Uni Skystream Technologies, это может быть чуть меньше, и проекты сейчас рассматриваются только от 20 миллионов долларов, минимум. Ну и, естественно, должны быть все согласования, не должно быть никаких вопросов ни с правительством, ни по земле. То есть все готово должно быть для строительства, реализации проекта. Ну и, естественно, финансирование. Какие-то проекты, возможно, мы будем брать после закрытия 15 этапов на себя, как SkyVault Community, инвестиционная, социальная, финансовая платформа. И сегодня я буду раскрывать это понятие, раскрывать видение SkyVault Community, наши намерения, наши замыслы. И могу сказать, по этому поводу сейчас проделывается огромная работа. Ну и можно наблюдать, как действительно преобразуется в условиях пандемии, в условиях смены поставщиков, так как некоторые поставщики испытывают трудности во время засилия ковида на нашей планете. Многие процессы у многих компаний приостановились, либо вообще остановились. Все то, что демонстрировалось ранее в виде компьютерной графики, сейчас появляется в реальность. То есть вот я многим эти картинки показываю, фотографии, спрашивают, а ты реальную фото можешь показать, прислать? Я говорю, так это реальное, не верю, давай видео. И вот пока не было видео Юниконта, нашего контейнеровоза, то до сих пор веры у людей, которые настолько не могут вообще осознать реальность существования вот этой технологии, прорывной, намного опережающей будущее на сегодняшний день. То есть кажется, да, как это компьютерная графика, как будто какие-то 3D-модели, и это искусно реализованная вообще технология транспортно-логистического инфраструктурного комплекса, который может решить абсолютно все задачи. И на территории Шаржи, я думаю, что мы обязательно в этом году услышим о новостях, то есть как будет происходить Экофест, будет ли он на территории Республики Беларусь, возможно, он будет на территории Шаржи или Арабских Эмиратов, но одно я могу сказать, что для полной достойной презентации сейчас даже того, что востребовано заказчиками, там готово все. И вы видите, насколько сейчас экологично выглядит экодом, то есть это первое деревянное строение таких масштабов, вообще по такой технологии созданное, построенное на территории Арабских Эмиратов, это просто гостевой дом. Вы видите различную инфраструктуру, то есть появились множество зданий, и готово все. Все здания построены для обеспечения инженерных коммуникаций в экодоме и анкерных опорах, ну, на сегодняшний день, по крайней мере, легкой линии. И я напоминаю, что по сравнению с теми компаниями, которые, например, в условиях SPAC реальности, я на этом вебинаре не буду останавливаться, потому что хотел бы также по таймингу не отнимать у вас много времени. Но на следующих вебинарах я обязательно на этой индустрии остановлюсь. Вот буквально она пронеслась. То есть это поглощение одной компании части другой. И выгодно вроде как для обеих компаний, но вот технологии именно мы остановимся на транспорте, на будущем вебинаре. Где-то отказывали
какие-то жизненно важные, необходимые части транспорта, то есть будь то это летающие автомобили, где-то был не готов прототип, а финансирование привлечено. И как это именовать? Это можно именовать только технологическим скамом. И были такие истории, Faraday Future, сейчас вот выкупают их, выкупили за бесценок автомобильная корпорация, сейчас не вспомню название, но приобрели в надежде переделать все-таки под свой лад и свой рынок развить в виде спортивных электрокаров. Но хорошо, что вообще даже и разговора не было об Unisky String Technologies и SPAC индустрии, потому что SEC уже заинтересовались, комиссия по ценным бумагам уже заинтересовалась индустрией SPAC, потому что это растущий пузырь, который начал лопаться. По сравнению с 2017 годом, например, рынком ICO было собрано колоссальное количество денег, и никто не уверен вообще, как бы, как деньги инвесторов будут расходоваться. И те, кто стал холдером, а некоторые акции, они SPAC-компании упали, и сейчас люди вынуждены держать. Никто не уверен, насколько это будет дальше падать и вообще насколько некоторые технологии будут реализованы. И тут я могу сравнить, вот на самом деле, что касается Unisky String Technologies и что мне больше всего нравится как инвестору, как партнеру, стараются и показывают только законченный продукт, только работающий прототип, никаких незавершенных подвижных составов мы с вами не видим. И многие спрашивают про Unicont, например, тут предупрежу вопросы, почему он такого малого размера. Вот представьте оптимизацию, вообще вот сколько миллиардов долларов автомобильной корпорации нужно было на оптимизацию подвижного состава, чтобы он перемещался, чтобы он функционировал, и чтобы он поместился, влезал в гараж более меньших размеров. Вот сейчас задача была, потому что это была горящая, видимо, задача продемонстрировать заказчикам вообще перемещение Unicont, логику перемещения. И, конечно же, вы видите, что тут более маленький размер и вообще как бы это легкая трасса. Здесь продемонстрировано, как перемещается, как функционирует абсолютно автоматизированно Unicont. Но на тяжелой трассе все будет продемонстрировано в полной мере. Обычно даже вот на эти модификации у корпораций уходят, ну, самых лучших корпораций, самых быстрых, самых искусных, десятки миллионов долларов, а то и сотни миллионов, и многие-многие месяцы, а то и год, чтобы переделать технологию. Здесь насколько слаженный ансамбль инженеров, дизайнеров, проектировщиков, что так быстро подстроить под необходимые нужды, была необходимость заехать в конкретные ограниченные расстояния, в конкретную анкерную опору, на конкретную станцию и продемонстрировать возможность движения Юниконта за тропическим Юникаром и наоборот. То есть именно синергию взаимодействия подвижных составов внутри единого транспортно-логистического комплекса. И это было продемонстрировано и абсолютно оптимизировано. Я не устану говорить, и было бы враньем полным, если бы я говорил, что сейчас Unisky String Technologies развивается в условиях суперфинансирования. Нет, не дофинансирования. И все же строятся анкерные опоры, все же все идет по графику, и несмотря на пандемию, все развивается. Поэтому и увидели мы на самом деле, я считаю, в том числе на французском телеканале, то есть это никакой не заказ, вы видите, что среди
технологии будущего, более подробно описали и рассказали именно о технологии как пассажирских перевозок, так и грузовых перевозок компании Unisky String Technologies. И я хотел бы перейти, потому что не все знают французский. Я французский изучал с первого класса, поэтому многие просили перевод. Я самые важные моменты отметил, что было сказано непосредственно в этом репортаже. Могу сказать, не без технических ляпов. И более того, маркетинг и ответственные люди Unisky String Technologies постоянно взаимодействуют с журналистами, чтобы минимум было таких ошибок, но, видимо, мир пока что не может понять, что это не канатная дорога, никакая не пассажирская канатная дорога, это абсолютно инновационный транспорт, это абсолютно инновационная путевая структура, которая не существует на сегодняшний день. И технологию просто не понимают, ну, что касается именно журналистов. Не потому что они что-то плохо делают, а потому что это ноу-хау, и, возможно, они таким образом позиционируют, чтобы утеплить сознание будущих потребителей этой технологии. Потому что если бам-бам-бам просто наковальни сразу на головы людей вываливать технические особенности, то может быть даже встречено какое-то неприятие. Потому что, опять же, повторюсь, нашему мозгу, я в эту тему очень сильно сейчас погружаюсь, и вот то, что я расскажу, сейчас очень много и прохожу обучение по поводу мышления, потому что в том числе, чтобы преодолеть границу чека, а граница чека, например, комфортная, это 3x, то есть это исследование вообще в области сознания, в области мозга. То есть вот если человек продает на $1000, он легко может на следующий месяц продавать $3000, повысить свой чек. Если на 10 тысяч, на 30, соответственно. Такая минимальная, кстати, задача от внедрения системы продаж 2.0 в SWC, о которой я вам сегодня расскажу. Поставьте плюс, читать, не читать, я думаю, все видят, но я думаю, что стоит сопроводить и напомнить, что действительно эпоха нефтяной отрасли подходит абсолютно к завершению. Вот эти вот, как бы, казалось бы, дизайнерски продуманные, вписанные в город, в мегаполис развязки, но это уже превращается, вот когда смотришь на технологии компании Unisky String Technologies, в некий архаизм. И до господства автомобилей еще осталось некоторое время, и никто не исключает, что и через 30 лет будут ездить автомобили, но вопрос, как они будут использоваться. Какого-то именно средства передвижения как хобби, как сейчас вот на мотоциклах ездят, на скутерах ездят, например, в Азии, да, но на спортивных мотоциклах же никто не ездит, и тем более никто не ездит на лошадиных повозках. Вот как бы такой намек. В репортаже говорится, что посреди пустыни система тестируется в полном масштабе. Это опять же отличие от многочисленных SPAC-компаний, то, что в полном масштабе, в полном функционировании, фактически это законченный коммерческий продукт, который уже готов к реализации в реальных адресных проектах, и уже есть дорожная карта, как достичь скорости на следующих трассах до 150 км в час. И далее мы видим перемещение абсолютно живого транспорта, то есть это никакие не рабочие прототипы. И что вот Олег Зарине аналогии, мне его нравится, возможно, это взято именно из модели общения Анатолия Эдуардовича. Очень многому научился, когда вживую мне еще удавалось до пандемии почаще общаться с Анатолием Эдуардовичем. И аналогия такая, что либо 100 человек будут прижиматься друг к другу, как сардины в банке. То есть Олег Зарецкий так и сказал.
В нашем случае такого не будет дискомфорта, и подвижные составы будут отправляться друг за другом. Ну, все мы с вами знаем, технически подкованные, что тропический юниконт способен перевозить от 6 до 30 пассажиров, и частота перемещения, то есть интервал перемещения, он будет адаптирован посредством электронной сцепки к количеству необходимого пассажиров. То есть нужно будет больше, будет больше. Единственное, в чем отличие, может быть, подобных комнат будет либо больше, либо они будут больше по размеру, по объему. Это для мониторинга, и это не для управления, потому что подвижные модули абсолютно самоуправляемые. И вот эта вот небольшая комнатка, ну, я могу сравнить это с таким маленьким постом охраны на среднем стандартном предприятии, заводе. И это позволяет следить за количеством от 50 до 100 подвижных составов. То есть это позволяет следить за как минимум в раз 30 больше подвижных составов, что мы сейчас наблюдаем на территории Шаржи. И это также недостижимо на сегодняшний день современной транспортной индустрии. Абсолютно никто не может этого продемонстрировать. Вы видите, логотип уже красуется. Это логотип, я могу сказать, маркетингово продуманный. Ну, я горд инвестировать действительно в такую компанию, потому что, опять же, повторюсь, на вебинарах, на общих, вроде бы я об этом не говорил, общался и выступал перед африканцами, но с одним из топ-менеджеров, который отвечает за позиционирование на разных рынках компании USTEP, я общался, и он сказал такую фразу, что я вижу компанию USTEP в разрезе 7 лет будущим единорогом. Кто такие единороги? Это компания с капитализацией миллиард долларов. Я не говорю, что завтра мы станем миллиардерами, но даже через 7 лет, когда компания будет стоить немало, это весьма-весьма неплохо. И это может произойти в теории и раньше при модели размещения на публичных рынках в рамках блокчейн-индустрии, либо традиционной индустрии. Но очень сильно сейчас вообще рынок финансов меняется, и больше он цифровизуется, чем становится традиционным. Поэтому вопрос IPO вообще для всех будущих компаний, ну, он остается открытым, и сейчас очень быстро все меняется в блокчейн-индустрии. И вот это вот решение Юниконта предоставлено как даже все абсолютно без каких-либо сомнений написано, это не компьютерная графика, это надпись, что стоимость перемещения вообще самая дешевая, самая экономичная, самая эффективная в мире. То есть это $1 за 100 тонн на километр. То есть 100 тонн на территорию 1 километр, 1000 метров перемещается за $1. И это я могу сравнить только с одним. Со стоимостью перемещения, которую задумывает гениальный инженер, изобретатель, конструктор Юницкий Анатолий Эдуардович при перемещении груза в ближний космос. То есть это тоже будет не намного больше. И сейчас такая, я бы сказал, мировая разминка для оптимизации мировой логистики на территории Земля. Потому что, опять же, если говорить сейчас, что несколько долларов будет стоить перемещение груза в ближний космос, это как грузить неподготовленную аудиторию техническими понятиями и называть автоматизированный электротранспорт, перемещающийся по стальным рельсам на стальных колесах, по предварительно напряженной путевой структуре. Ну, то есть многим будет это непонятно. $1 за 100 тонн на километр – это понятно даже человеку, который не разбирается в логистике. То есть это действительно мало. И
Естественно, Олег Зарецкий сказал, что это самое эффективное, самое экономичное, экологичное решение. И ни автомобили, ни автобусы, ни грузовики, никто не будет мешать. Вот такой вот репортаж был сделан французскими журналистами. Я считаю, что это очень мощный материал, его нужно использовать в первую очередь на франкоговорящую аудиторию. Те, кто работают по системе лидогенерации, лидокол, по Камеруну, по Конго, по Кот-д'Ивуар и многим-многим другим франкоговорящим африканским странам, ну, естественно, Франция сама, естественно, Бельгия. Этот репортаж будет очень полезным материалом. На прошлом вебинаре я останавливался о потенциале грузового рынка. Кто был, кстати, на прошлом вебинаре, поставьте восклицательные знаки, как вам это мое исследование. Сегодня я такими как бы данными информации грузить не буду, можно просто пересмотреть, либо перечитать тезисы прошлого вебинара. У кого есть под рукой тезисы, тоже, пожалуйста, сбросьте в чат. Но я хотел остановиться на действительно проблеме, с которой столкнулся весь мир. И слава богу, что эта проблема длилась всего лишь неделю. Потому что потери только для Египта, расцениваемые Суэцким каналом, 14 миллионов долларов в сутки. То есть это, опять же, много. Это только для стороны Египта. Вообще эта пробка была расценена примерно в 10 миллиардов долларов. Что самое страшное, огромное количество кораблей и множество нефтетанкеров остановилось в общем зачете, где-то 450 кораблей и морских суден остановилось в ту и в другую сторону. И знаете, вот я не могу никак объяснить, вот совпадение, несовпадение, предупреждение, что да, в единственной фактически такой очень масштабной, эффективной и проходимой транспортной артерии произошла такая вот морская авария. И кто бы мог подумать, что контейнеровоз абсолютно эффективная, с множеством систем устойчивости судна, но от погодных условий его сместило и поместило именно как... Вот если сравнивать это с артериями, с человеческими, то можно сравнить с тромбом. Что происходит, когда у человека тромб? Человеку не очень хорошо, как минимум, человек погибает как максимум. И на самом деле, если бы все это затянулось буквально на месяц, это могла быть вообще вторая эпоха экономических потрясений и мартовских колебаний на рынке нефти, что было в прошлом году во время разгара пандемии. Это мог быть новый черный лебедь, это всего лишь... одно судно, один контейнеровоз, который преградил весь путь. Это говорит о неэффективности в том числе морских перевозок. И специалист Ларс Йенсен говорит, что вообще Суэцкий канал является самым важным каналом во всем мире, и он существует уже более 100 лет. Вариантов не так уж и много, я вот это хотел бы отметить. Но нет вариантов. Либо вы идете через Суэцкий канал, либо длинным путем обходите на юг вокруг Африки в объезд. Ну, конечно же, никто в объезд не желает нести какие-то дополнительные затраты на топливо, и это же все загрязняет тоже морскую экосистему. И вот одного такого происшествия страдает вся мировая экономика. Представьте, сколько... продовольствия в контейнерах было недоставлено вовремя. Представьте, насколько недооцененный ущерб, который сейчас будет эффектом домино, приходить в те страны и в те компании, предприятия, куда эти грузы должны были быть доставлены. И как вы думаете,
Вообще страховые компании, да, там зафрахтовала корейская компания, но страховые компании весь этот ущерб смогут выплатить? И вообще выдержат ли они? И что происходит со страховыми компаниями, когда происходят такие внезапные коллапсы? И это может сравнить, как если все бы забрали, люди пожелали забрать деньги из банков. Банки бы просто схлопнулись. И, естественно, убытки, они сейчас реальные, абсолютно не озвучиваются. И они просто молча легли на плечи мировой экономики. И плечи мировой экономики и так уже истощены пандемией. И я на прошлых вебинарах рассказывал, что была история с печатанием 1,5 триллионов, еще 7 триллионов планируют напечатать на инфраструктуру и транспорт, а инфраструктура и транспорт даже в условиях рынка США, смотри статью, которую я упоминал, англоязычного агрегатора с Калифорнии, пресс-релиза Cision PR-Web. Возможно, для этого рынка это как раз сейчас целенаправленно пиарщиками и маркетологами Unisky Stream Technologies и делается. Поэтому я думаю, что замечательная возможность использовать купоны в SWC в честь дня рождения Анатолия Эдуардовича Юницкого, который состоится 16 апреля. И я всех искренне поздравляю и с Днем космонавтики прошедшим. К сожалению, в этом году у нас нет времени говорить о каких-то космических проектах, потому что сейчас все время занимает более приземленные вещи, и в первую очередь это совершенство и позиционирование уже непосредственно SWC. Я перехожу к следующей части вебинара. Буквально у нас осталось минут 20, и я хотел бы сказать очень важные вещи, после которых ни у кого не останется вопросов вообще, а что будет после закрытия финансирования, после 15-го этапа. А зачем я прихожу в компанию SWC SkyWorld Community? А что я здесь могу привнести как один человек? И у каждой компании есть свои цели, есть замыслы и понимание будущего. У нас не было бы никакого понимания будущего, если бы мы были скамом, пирамидой и пришли бы буквально поиграться несколько лет, собрать деньги и уйти. Абсолютно задача отличная от тех проектов, которые схлопываются, собрав деньги и набрав огромный кассовый разрыв, выплачивая предыдущим за счет последующих. Именно поэтому сейчас никакой прибыли не выплачивается, и это не логика финансирования Unisky Stream Technologies. И 1 апреля 2021 года компания SWC исполнилось уже 6 лет, да, более 6 лет уже финансируется технология компании Unisky Stream Technologies, ранее это был Skyway Technologies Companies, до ребрендинга мирового, но обратите внимание, насколько много всего произошло. И вот самое важное, то, что мы сформировали, самое значительное, что мы сделали как SkyWorld Community, мы сформировали действительно мощное сообщество. И мы с вами являемся очень мощным потенциалом монетизации социального капитала. То есть все мы с вами звенья и составляющие социального капитала. И пришло то время, когда вначале мы этим делились с ограниченными группами, то есть от лидеров, с высших мы чуть ниже, от Sky-экспертов к топ-экспертам, к региональным кураторам. И сейчас пришло время, чтобы каждый об этом услышал, об идеологии, об видении и замыслах компании SkyWorld Community. И на самом деле каждая компания, которая имеет размах на будущее, обязана иметь такое понимание. Цель, результат. Результат для нас, он предполагается очень большим и крупным. Это как минимум заинтересовать и
погрузить в интерес к нашему направлению, именно SkyVault Community, 10% земного шара. Да, это огромная цель, это фактически почти 800 миллионов людей. Если эту цель не декомпозировать, то она кажется абсолютно невозможной и нереальной. Но на самом деле вот эта вот цель, она заряжает тех людей, кто амбициями стремится расти в компании, потому что быть частью такой компании и быть совладельцем компании будущей единорога, я говорю про компанию Unisky String Technologies, это одновременно два очень мощных подспорья. И самое главное – это декомпозиция цели на замыслы, на крупные цели, на декомпозицию разделения по более мелким целям, по разбивки по году, по кварталу, по месяцу, по неделям, по дням. Вот таким образом сейчас в SkyVault Community происходит работа. Действительно, замысл – это то, благодаря чему и за счет чего мы придем к этой мощной идеологической, казалось бы, невозможной цели – сделать более 10% населения земного шара финансово свободными и финансово независимыми. И вот об этом хотелось бы, чтобы все с нами из вас говорили. И вот с этого года был дан полный зеленый свет и головной компании, сейчас это Unisky String Technologies, что мы как SkyVault Community, мы являемся самостоятельным фондом. Уже давно произошло дистанцирование и отделение финансовых инвестиционных потоков от научно-производственной деятельности. И это абсолютно правильно, потому что это два разных понятия. Нам несказанно повезло, что мы с вами финансируем изначально технологию с таким мощнейшим потенциалом, и, соответственно, Unisky String Technologies и лично Анатолию Эдуардовичу, поэтому он всегда говорит, что он ответственен за каждого инвестора, и что он желает и хочет исполнить обязательства, которые обещал инвесторам. Но Unisky String Technologies тоже повезло с таким мощным коллективным инвестором, как SkyVault Community. И как же мы придем к этой цели? Что мы делаем еще, помимо финансирования технологий компании Unisky String Technologies? И с сегодняшнего дня вот просто вот мне хочется понять, хотя бы в этом чате, те, кто сейчас трансляцию в YouTube смотрит, насколько вам откликается, насколько вы понимаете, что мы приглашаем не в SkyWay, мы приглашаем SkyVault Community, будущую крупнейшую социальную, финансовую, инвестиционную мировую сеть с мощнейшим социальным капиталом в виде людей, в виде партнеров, в виде будущих потребителей услуг. То есть мы не приглашаем в технологию SkyWay. Да, это основной продукт, но мы приглашаем в компанию. То есть мы как SkyVault Community сейчас уже позиционируемся не как no-name фонд, без имени, без какого-то маркетинговой пиар-стратегии, только для того, чтобы финансировать. Мы и сейчас это делаем. Но у нас есть что сказать, что будет после 15-го этапа. Во-первых, конечно же, да, мы сейчас финансируем скорейшую реализацию и выход инновационной продукции компании Unisky String Technologies на мировой рынок. И я как член правления, я думаю, что многие в курсе, что с Франтишиком вместе сообща, когда-то мы сделали рекордные показатели в Европе, а на тот момент был упор сделан на русскоговорящую часть, на Россию, только русскоговорящую часть Европы, и это было достигнуто, это позволило двигаться на определенный момент и сформировать очень мощный плацдарм. Потом был упор на Азию. То есть мы фактически всегда должны подстраиваться под существующую действительность и не допустить перекоса
какого-то серьезного крупного затормаживания инвестиций. И серьезного крупного у нас не было, я могу сказать, за эти более 6 лет затормаживания инвестиций. Да, недофинансирование есть, да, не по графику, но такого прямо фатального не было. И для того, чтобы сейчас повысить максимально сильно вообще вот логику продаж, профессионализм продаж, лично я инициировал, и сейчас многие вообще и члены правления, и участники команды SkyVault Community, и, конечно же, самые красавчики, самые красавицы, лидеры, которые дали лучший результат, мы скоро начнем привлекать к взаимодействию в виде опросов, то есть мы будем задавать вопросы. Кстати, недавно даже Евгений Кудряшов сам совершал обзвон с целью исследования, вообще, насколько видят, позиционируют сейчас компанию SkyVault Community люди и с чем ассоциируют. И мы пришли к выводу, что да, многие ассоциируют это абсолютно с слитным чем-то с технологией струнного транспорта. Но это абсолютно связанные вещи, потому что одно финансирует другое, но сейчас понятийно это разные вещи и разный путь развития. Но одно без другого существовать не может. И поставьте вот плюсики, кому Евгений Кудряшов звонил, то есть это директор по развитию, это очень занятой человек и один из тех людей, с которым мне приходится ждать на самом деле иногда неделями, чтобы обсудить какую-то задачу. Но сейчас мы начинаем формировать систему продаж 2.0. И это мог сказать, потому что я проводил переговоры, и были уже конкретные намерения, к примеру, 4 недели назад, но, во-первых, мы определялись с подрядчиком, и сейчас наш наставник у каждой системы и продаж, и стратегического управления должен быть свой наставник, команда. Она работала с такими компаниями, как Kiwi, с дочкой РЖД работала, с Мерседесом работала, с Марс компанией работала, с компанией Церих работала. Если говорить про инвестиционный рынок российский, с БКС, с Freedom Finance и многими-многими крупными компаниями. Она упаковывала и выстраивала отделы продаж с повышением чека в 10 раз. Пессимистично я закладываю в этом году нашу цель на 3x, потому что это комфортно для мозга, это комфортно для сознания. То есть мы с вами начнем и зарабатывать, и привлекать инвестиции как минимум в 3 раза больше, а лучше в 10 раз больше. И те, кто сейчас привлекает инвестицию на $100, на $200, научатся посредством готовой системы. А что такое будет система? Сейчас, когда человек присоединяется в SkyVault Community, во-первых, многие говорят, да, я вошел в компанию SkyVault, то есть нет позиционирования. И он будет проходить по системе внутреннего обучения, то есть это внутренний корпоративный университет. Для партнера будет один объем знаний, будет конкретный срок, за какое время человек должен изучить тот или иной объем информации, какие результаты он добьется, кто уже добился результатов, кто сможет быть его наставником, и будут менторы, которые будут контролировать этот процесс. Человек будет понимать не от спонсора, реферера, то, что ему нужно сделать, чтобы стать консультантом, но он будет понимать это, исходя из системы продаж. И постепенно он по этой системе будет подниматься до высших статусов. Но высшие статусы, они не будут замыкаться и основываться только на финансовых показателях. Они будут замыкаться в том числе на компетенциях, когда человек начинает развиваться совершенно в других ипостазях. То есть таких прецедентов, как Кристиан,
таких прецедентов, как КАТ, если сейчас у нас их десятки, и то эти люди делают колоссальнейший результат, то с созданием системы продаж, системы квалификации, обучения, адаптации и сертификации партнеров у нас появятся сотни таких людей. И зачем мы это делаем? Мы это делаем для того, чтобы прийти в это будущее к закрытию 15 этапов и развитию уже стремительному самостоятельных, в том числе собственных продуктов SkyVault Community. И, пожалуйста, к вашему вниманию я очень всех прошу заполнить вот эту Google форму, анкету. Это форма обратной связи для улучшения качества сервиса SWC и подготовки к формированию системы продаж 2.0. Потому что сейчас мы как нейросеть будем собирать максимум информации от лучших партнеров и просто тех партнеров, которые присоединяются, потому что на основе полученных знаний, вот с опытом взаимодействия с такими компаниями, наставники проложат нам лучший путь, и они методологи, им сейчас нужны данные. Буквально несколько дней займут эти данные, и мы начнем уже приступим к взаимодействию с лидерами и к внутреннему и взаимодействию, и лидеры будут расти. И на самом деле вот то, что ранее по наитию мы считали, что скрипты продаж – это очень важно. Да, это очень важно, но это уже вообще последние этапы. Немаловажна мотивация, немаловажно выстраивание офлайн-центра отдела продаж, чтобы каждый региональный куратор смог научиться это делать и не зависеть от настроения. Мы не можем зависеть сейчас от настроения наших лидеров, хотя мы очень любим всех предпринимателей и всех мощных экспертов, которые работают внутри SkyVault Community. Но не можем допустить по ответственности, взятой перед Unit SkyStream Technologies, что мы не будем расти в финансовом результате. Именно поэтому сейчас перестраивается, перекраивается полностью оргструктура SkyVault Community. Я об этом ничего не буду говорить, то есть это такая вот инсайдная информация, но тоже с мощнейшей компанией, с мощнейшими профессионалами в логике того, что мы планируем стать отдельной, мощной по капитализации компании, как SkyVault Community, либо в будущем, если потребует того международный рынок позиционирования, это нормально, когда компания производит ребрендинг. Так, я подавал заявку на Ледокол, но сказали, что русского языка недостаточно. Неужели охвачены все русскоговорящие? По Ледоколу я могу сказать, что сейчас вообще приостановился поток занятия аккаунтов, потому что я лично понимаю, насколько много заявок мы упустили в 2020-м, несмотря на то, что лидогенерация по системе Ледокол давала окупаемость 6-8 раз. У меня есть понимание, чтобы она давала в 10-20 раз. Поэтому по русскоговорящему рынку сейчас по Ледоколу та же абсолютная ситуация. И мы сейчас, да, ищем источники трафика, но приостановили вообще прием заявок, то есть сейчас более 60 аккаунтов работает по различным странам и городам, фактически вся Нигерия охвачена, другие африканские страны. Но сейчас задача выстроить эту систему продаж, причем Ледокол, он под потенциал пока маленькое абсолютно судно, маленький ледоколик, и его нужно масштабировать, когда создана система. Вот эту систему мы как раз-таки будем создавать. Борис, это не интрига, это уже прямо вот проработка, и это сделано для того, чтобы пробить потолок, в который мы иногда упираемся и как SkyVault Community, и как RSW, я думаю, тоже. Но это абсолютно отдельные системы,
То есть это чисто продукт SkyVault Community. И, пожалуйста, не отказывайтесь вот от таких вот простых взаимодействий, простых действий, когда к вам, как к лидеру, будет набирать и обращаться по заранее подготовленным вопросам колл-центр, потому что посмотрите, насколько глубокие, и задумайтесь, а для чего мы задаем такие вопросы. Например, вопрос, как вы считаете, что вам помогло сделать первый финансовый результат? Что мешало сделать первый финансовый результат быстрее? Что делали, чтобы справиться с трудностями? Какой вы бы дали совет новичку, чтобы он как можно быстрее сделал результат? Какие ключевые навыки вам больше всего помогли сделать первый результат? И если была возможность вернуться к старту, то каких навыков, качеств или компетенций вы бы себе добавили? Просто подумайте, зачем мы это исследуем? И хотим ли мы развиваться, к примеру, в разрезе 10 лет? Я скажу вам следующие продукты, которые мы будем запускать в этом году. Это криптофиатная платежная система. Сейчас подготавливается брендинг, сейчас подготавливается product management. И вот криптофиатная платежная система, как раз Герману отвечу, будет использоваться в логике этого продукта также партнерская сеть. И вообще партнерская сеть – это будущее развитие бизнеса. Я не отказываюсь от своих слов, когда-то в 2015 году по наитию, абсолютно неосознанно, поставьте плюсики, кто помнит, как я это произнес, я сказал такой термин, как сетевое построение корпорации. Вот мы, как SkyVault Community, всегда будем развиваться через структуру взаимосвязи. И это будет, как споры грибов, просто распространяться в положительном плане по всем странам еще мощнее, чем сейчас развивается. Я думаю, вы это предполагаете после получения первых успешных историй по выплатам уже от прибыли компании в виде малых, в начале дивидендов, от реализации технологии компании UnitSky Stream Technologies. Да, несмотря на то, что обратные выкупы, два обратных выкупа было совершено. Еще был вопрос про 15-й этап. Несколько месяцев, я не буду говорить точно, примерно, я даже не знаю этот точный срок, но по моим ощущениям осталось до перехода на 15-й этап. И да, это самые тяжелые по привлечению инвестиций этапы, но они, как оказалось, для нас реальны. А значит, для нас абсолютно реальная цель, большая цель, которую мы ставим перед собой. Итак, вернемся к криптофиатной платежной системе. Что это за продукт, буквально вкратце я расскажу. Я зайду издалека по поводу того, что происходит сейчас в мире. В этом году компания PayPal стала использовать криптоплатежи, криптопродукты, и буквально очень скоро Visa начнет использовать стейблкоин USDC. Это говорит о том, что все ринутся вообще создавать продукты, связывающие крипторынок и фиатный рынок. Но в чем здесь особенность? Нужно достигать максимальных преимуществ дешевизны и оптимизации, и как бы эффективность сервиса, но в первую очередь дешевизна. Что в таких системах самое главное? Это комиссия. И наш продукт, который был создан в первую очередь для своих внутренних нужд и для оптимизации внутри SkyVault Community, чтобы не платить внешним источникам, внешним обменникам эти бешеные комиссии, и было оптимизировано, что сейчас на рынке одна из самых низких комиссий. И, естественно, есть некая маржинальность, и эту маржинальность мы будем распределять среди партнеров, будет маркетинг-план, и, соответственно, можно будет подключать как офлайн организации, магазины, мерчанты, так и онлайн. И более того, сейчас есть предположительно, даже в логике создания системы продаж 2.0, как наша внутренняя единица, наша, сейчас его нет, и даже он не разработан, я скажу, как есть, но как потенциально вот этой крипто
фиатные платежные системы, которые сейчас функционируют не как токенизированная экономика, но как отдельный финансовый продукт, который связывает крипто и фиатный рынок. Даже у токена мы сейчас примерно начинаем продумывать историю. Далее, поставьте, кстати, от 1 до 10, как вам этот продукт. Я с нетерпением жду его запуска, но он не будет запущен в той же логике, как не запускает незаконченные продукты Unisky String Technologies. То есть мы как SkyVault Community учимся у старшего брата, у Unisky String Technologies, именно по профессионализму. И если Unisky String Technologies – это самая лучшая, самая эффективная, экологичная и оптимальная компания, создающая транспортно-логистический продукт, то мы сейчас не лучшие, мы хороши, но мы стремимся стать лучшими за счет улучшения сервиса, обучения и наших продавцов, и наших сотрудников. И также готовится к запуску в этом году брокерская компания. Сейчас выбирается уже для PLC-шки название, которое будет владеть частью интеллектуальной собственности. И это Public Limited Company будет выпускать свои акции, обеспеченные интеллектуальной собственностью. Это говорит о том, что мы, как компания SkyVault Community, в будущем сможем при успешной реализации проектов, то есть можем приобретать, даже если нас в долю не будут звать, так скажем, будет закрываться крупными инвесторами, ну, мы можем уже на второй стадии приобретать доли, но еще до выхода на рынок каких-то проектов, и наращивать портфель. Это логика таких компаний, как Berkshire, это логика различных фондов. То есть мы действительно закладываем логику серьезного фонда. Создается для этого международная финансовая правовая оболочка, и это необходимо для того, есть такие прецеденты, есть такой пример, вот Герман абсолютно правильно сказал, что Tesla вчера разместили на Binance цифровые акции, а я могу сказать, что Binance они немножко припоздали, потому что есть биржа FTX, которая давно цифровые акции уже размещает. И очень мощное такое криптособытие тоже сегодня происходит. Coinbase выходит на NASDAQ. Что это будет для крипторынка, никто не знает. Будет ли падение, либо будет сверхзлет. Но, естественно, это также отражается на будущем продукте вот этой криптофиатной платежной системы. Что необходимость подобных сервисов есть. Их будут стремительно стараться разрабатывать. А у нас этот сервис уже имеется, и он создан вовремя. И далее я могу сказать, что вообще SkyVault Community стремится стать крупнейшим мировым инвестиционным фондом, крупнейшей социальной, финансовой, инвестиционной мировой сетью, включающих миллионы, если быть точными, по нашей самой большой цели 10% населения земного шара. Это 800 миллионов партнеров, инвесторов со всего мира, и работать мы собираемся сквозь годы на блокчейн. То есть я не скажу вот сейчас точно, потому что это может быть украдено недоброжелателями, какими-то конкурентными фондами, что будет реализовано через блокчейн. Но то, что мы сейчас и все мы выстраиваем через орг-структуры именно партнерских сетей, они продолжат работать и в следующих продуктах. И за ближайшие 10 лет в нашем фонде должно быть 800 миллионов партнеров, более 5 миллионов активных инвесторов и представителей. То есть мы заложили эту цель, и мы ее дефрагментируем сейчас, мы ее декомпозируем, чтобы понимать, как ее достичь. Будет это уже в ближайшее время зарегистрированы компании с основными мировыми фиатными криптолицензиями, позволяющие осуществлять деятельность в любой стране мира. То есть если законодательство меняется в одной точке земного шара, то далее мы перемещаемся резко в другую точку земного шара, как весы это все балансирует и не нарушает
общий поток, и более 10 новых проектов, которые позволят запустить отдельные направления бизнеса, создать новые рабочие места, а также дадут возможность карьерного роста. Это касается и отдельных направлений, потому что помимо криптофиатной платежной системы, помимо брокерской компании, у нас планируется после создания системы продаж, а частью этой системы продаж, частью обучения будет внутренний корпоративный университет. И тоже вот по наитию, я не могу это объяснить, зачем, но просто хотелось максимальной компетенции дать нашим партнерам. И сейчас вот пример с Грузии даже, начинают лидеры обучать по полученным знаниям от прошлых тренингов, и люди начинают присоединяться, потому что они желают расти и развиваться в компании SkyVault Community. Будет выстроена общая такая система. После внутреннего корпоративного университета появится внешний корпоративный университет. И тогда лидокол, и тогда лидогенерация, трафик настолько мощно, вообще просто на 200% начнут работать, потому что заработает настоящий конвейер. Потому что человек сможет получить компетенцию и применить эту компетенцию уже в бизнесе компании SkyVault Community. Это ли не идеальный вообще расклад, как человек, который приходит в компанию, и как компания, которая желает развиваться десятилетиями? Естественно, мы желаем принимать участие как SkyVault Community и в финансировании гиперскоростного транспорта, и в финансировании адресных проектов, и в финансировании SpaceWay. И тут все будет зависеть от нас, насколько мы с вами приблизимся к мировым инвестиционным фондам. А я думаю, что после прохождения вот этих этапов уже в этом году, и вначале мы это сделаем на русском языке, но параллельно мы будем в некоторых русскоговорящих странах эту систему тестировать, и далее сразу масштабно мы запустим на разных языках, потому что будут сразу люди по этой системе обучать, и они сами пройдут этот этап уже на испанском, на французском, на английском, естественно, языках и многих других языках. Возможно, в рабочей группе вначале не будет хватать каких-то языков, но будет создан каркас. Я повторюсь, этот каркас позволил строить планы в тех компаниях, в которых работал наш наставник, на миллиард долларов. Я не побоюсь этой цифры, но раньше я ее боялся, когда я не понимал, что такое система и как этого можно достичь, как нам можно смасштабироваться и пробить потолок. Но мы, как члены правления, всегда намерены обучаться и получать новые знания, компетенции для того, чтобы эти задачи решать. И, естественно, это будут и новые офисы, и различные другие продукты, инвестиционные, обучающие. В корпоративном внешнем университете, я могу сказать, будет все то, что будет востребовано нашей вот такой большой коллективной нейросетью. То есть будут опросники, будет анализироваться информация, большие данные будут складываться и выдаваться максимально оптимальное решение. Если людям вдруг необходимо обучаться, ну, например, из головы возьму, но через год им необходимо обучаться продвигать свой бизнес в ТикТоке. Хорошо, мы находим лучших компетентных тренеров, специалистов, и сразу на те языковые группы, в которых мы будем работать, мы масштабируем эту систему. Могу немножко намекнуть, что для новых людей будет система конвейера и демо-день, в котором будет половина, допустим, обучения, курсов открытые, а потом будет вопрос: ты посмотрел, ты увидел, тебе понравилось или нет, а готов ли ты присоединиться и обучаться с нами далее. И только потом, буквально вот консультант, он будет пропадать в азы, но какие-то общие пока что по технологии,
Только тот, кто сможет закрывать, например, сделки по привлечению инвестиций на адресные проекты на от 20 миллионов долларов, только он будет заниматься адресными проектами, и таких людей по компетенциям мы будем выявлять. И скажите мне, сколько лет мы намерены работать как SkyVault Community? Просто напишите в чате. Я немножко задержался, больше 10 минут, но я считаю, что видение, позиционирование и замыслы компании SkyVault Community, частично, которые я вам озвучил, это очень важно и нужно, чтобы все мы с вами понимали, что мы приглашаем и зовем людей сотрудничать не с компанией SkyWay, а мы зовем людей расти и развиваться в SkyVault Community, потому что SkyVault Community финансирует технологию UnitSky String Technologies и также имеет большую дорожную карту сопутствующих продуктов. Я думаю, всем нам с вами будет чем заниматься после 15-го этапа. Но 21-й год – это первый год, когда мы получили понимание, что мы приближаемся к потолку, его еще не достигли, его необходимо пробить. Мы выстраиваем действительно систему великих компаний, которые становились инвестиционными фондами, которые работали долгие-долгие десятилетия. И одни поколения сотрудников сменяли другие. И вот такой компании мы желаем стать, как SkyVault Community. Это видение всех сотрудников компании SkyVault Community. Это общая позиция. И поставьте от 1 до 10, как вам это понимание зашло, не зашло. Минусы, если не зашло, если не верите, не стесняйтесь, ставьте. И я искренне вас прошу принять участие в заполнении этой первой Google формы, в которую мы через коллективное сознание сможем проанализировать и выдать лучшее решение по методологии, которое нам нужно. Благодарю вас за внимание. С вами Алексей Суходоев. До скорых встреч на следующих вебинарах. И мы поговорим о других уже несколько темах. Затронем и SPAC, затронем и то, что происходит на рынке технологий, и, конечно же, почему компания UnitSky String Technologies, абсолютно верно здесь было сказано, сложились, складываются и продолжают складываться все карты, чтобы реализоваться. Осталось немного, и мы с вами к этому стремительно летим. Мы создаем будущее финансируемого. Благодарю вас. Счастливо. Так, вопросы даже не знаю, отвечать, не отвечать, потому что я воодушевлен вот этим видением. У меня же тоже, друзья, оставались вопросы, а что потом делать? И вот более 6 лет на это все потрачено. Для чего будут использоваться токены SVG? SVG-токены будут использоваться в виде utility применения, то есть что касается применения уже в проектах. И сейчас компания занимается выпуском, запуском security направления. Там будет другой вид токенов, будут меняться SVG на security токены, то есть цифровой вид ценных бумаг или нет, я сказать не могу, все это зависит от законодательства и от следования ему. Потому что вот по истории со SPAC, я не исключаю, что security токен направления тоже будут затягивать очень сильно гайки. Еще вопросы, друзья. Когда пройдет тендер на постройку трассы Шаржа, морской порт, то наши соперники. Вот, Сергей, честно скажу, не обладаю этой информацией. И более того, сейчас у меня большая задача, чтобы у нас хватило ресурсов, и чтобы мы, когда этот тендер пройдет, когда произойдет выигрыш, ни на день не откладывали срок запуска тяжелой трассы. Потому что, естественно, на грузовой трассе будут ожидать демонстрации Юниконта в полном размере и с полным весом.
Татьяна, у нас только 500 тысяч инвесторов, когда же мы охватим 10% активных партнеров? Татьяна, я тут хотел бы так вот философски зайти. Вообще у нас региональных кураторов меньше сотни. И не во всех регионах есть региональный куратор. У нас прямо вот таких вот топ-лидеров меньше 1000. Но мы сейчас делаем обороты, и мы сейчас приносим результаты, как уже приближающиеся к средним фонды. У нас до этого года не было абсолютно никакой системы продаж, структурирования, как организационной структуры, так и вообще коммуникации, взаимоотношений с партнерами, автоматизации. Вот когда-то я хотел внедрять боты там и так далее. Я же понимаю, что это был бы просто выстрел в небо, это было бы не системно, не по методологии, а значит, не принесло бы результата. И всего лишь несколько дизайнеров, обычно, ну, не более там 30 больших корпораций, создают прорывные модели спорткаров. То же самое касается, 600 человек работает в Unisky String Technologies. И как вы думаете, когда у нас 500 тысяч, и когда будет показываться результат за результатом, смогут ли 500 тысяч увеличиться вначале в 3x, потом еще в 3x, и проследите далее рост? И сможем ли мы заинтересовать этим продуктом, если продукт будет максимально востребованный и приниматься потребителем? Это сделали когда-то компьютеры, это сделали когда-то смартфоны, это сделали когда-то отдельные компании, как Apple, как Google, потому что у них была конкретная цель большая, у них было видение, у них было намерение. И если хотите, на следующих вебинарах, кстати, мы разберем цели, видения этих компаний, потому что мы тоже на них опирались, как SkyVault Community. И вот вам ответ, что да, эта цель достижима. И когда я обучаюсь с предпринимателями, и ребята приходят вот на тех обучениях и просто уходят с наемных работ, и для них недостижимой целью становится заработок 100 тысяч в месяц стабильно. Они делают это в первую неделю, а через год они приходят с результатом уже 1,5–2 миллиона. А еще через год они приходят с результатом почти миллиард капитализации компании. Тот человек, который ушел с наемной работы, и который обычный человек, он ничем не отличается от других. Все могут абсолютно. Нужно дать просто систему, нужно дать просто вектор, нужно подталкивать, нужно обучать. Где-то ласкательно, где-то наоборот сказать, что если не хочешь, срок прошел, догоняй, остальные идут, это как на Эверест подниматься. Тут тоже можно с этим сравнить. Все достижимо. И вот эту цель мы не поставили 50%, это была бы иллюзорная, бредовая цель. Мы не поставили даже 15%, мы поставили 10%. Благодарю вас, друзья. Я надеюсь, я вам раскрыл потенциал планируемого развития SkyVault Community. Повторюсь, что он меня будоражит. И было, и я думаю, будет много приглашений в различные компании. Но мне искренне нравится и на сердце отзывается идея, которую мы с вами продвигаем. И сейчас это не только идея SkyVault, но и построение великой компании SkyVault Community. Счастливо!